Тупні гості, які я зараз вам з здоволені представлю. В нас є Відляна Ткач, то є режисер, директор Яра uh, Group, це є театр нью-йоркський, uh, якщо я нічого не переплутав, яка є в нас в гостях. І в нас є Любов Михайлова, це засновниця із фонду Ізоляція. Був такий. Був та? Yeah. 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 A... Є такий в uh, окупованому Донецьку. Uh, був такий, є такий добре, є так. вибачте, є такий, є така ізоляція, є така ізоляція, багато хто, напевно, в ній був, хто був в Донецьку, такий острівець Мистецтва Свободи і, і, і вестернізації на сході України. Ось і, і зараз ми поговоримо про те, насправді, ну я не знаю, я почав би, напевно, з пані Ткач все-таки. А uh -huh. ви в нас ви маєте теж якийсь стосунок до ізоляції? Так, ми робили виставу, щойно тепер ми зробили глибинні мрії, які ми мали показ тепер в понеділок, тут в Києві. Uh -huh. Але перша версія цього проєкту власне почалася в Донецьку в жовтні, і це було про «Глибинні мрії молодих донеччан. и массовое медициру изоляции и на запрошенной изоляции. Вы знаете, как бы изоляция насчет БУФ или не БУФ, я хочу да. сказать, что в принципе мы как бы вынуждены покинуть нашу землю, как многие из наших сограждан, наших друзей, как практически все последователи изоляции. Мы все покинули Донецк, потому что находиться в условиях террора это как бы, не может человек. И находясь мы такие гуманитарные беженцы, здесь, как институция культурная. Но самое главное, я хочу сказать насчет Бува или не БУ, Он был, он есть. То есть, конечно, мы нашей территории не имеем. И территория был наш главный герой нашего проекта, изоляция. Но мы находимся в изгнании. В общем-то, а, сами осталась самая главная наша миссия. Мы так сказать, несем перемены социально-экономические, мы хотим перемен. И остался наш дух, наша команда, и с нами осталась наша аудиенция. То есть люди, которые уехали оттуда, их друзья отсюда, они все с нами. И наш первый проект в Киеве, Фонда Изоляция, это продолжение нашего прошлогоднего проекта «Глыбы не мри», о том, о чем мечтают люди Донбасса. И он очень интересен тем, что год назад, когда Верляна приехала к нам, мы решили сделать такой проект перформанс, что никто не знал в Донецке, что такое. И Верляна – прекрасный режиссер, который, приезжая, не привозит премьеру и показывает. Она, приезжая, вовлекает местных людей, волонтеров, комьюнити, участвовать в премьере. И когда выбирали тему, Верляна предложила, Предложила мне, Давайте изучим шахтёры, мечты шахтеров, на что я и попросила сказать, боже мой, это такой штамп о Донецке, давайте mm -hmm. сделаем что-то другое. Mm -hmm. И совместно с Мирляной и Жаданом, кто писал тексты, mm -hmm. очень известный наш, можно сказать, донбасский, мы так все-таки считаем его писатель, который сейчас номинирован, был, кстати, очень большой премией mm -hmm. в Германии. А, они... Сергей Жадан. Да, Сергей Жадан. Жадан? Да. И ну, мы считаем, как бы, наш, Восто... наш юго-восток, вот так сказать. Okay. Луганскую да. Он с Луганского so. вообще. И как бы история была о том, что Жадан и Верляна сделали объявление и пригласили людей возраста Украины, так сказать, mm -hmm. те, кто родились, чтобы с нами поделились своими мечтами. На базе этого был написан сценарий, вот Верляна расскажет. И потом был показан перформанс в прошлом году, о чем мечтают люди возраста молодой независимой Украины. И мы собрали эти Інтерв'ю і зробили з того тейп і також фотографії тих людей, з якими говорили з нами, і тут такі величезні куби ми поробили. І, власне, в тім заводі, як входилося через такий тунель, що ми де мрії були, і виходити на це. І туди ми почали копати в глибинну історію Донецька. Так що перше було про Андрій, Юзівку, я про тих. Що а... перериває вашу розмову, у нас термінове включення Наталки Гуменюк. Окей, друзі, я тоді поки покажу вам, як виглядає зараз веб-сторінка ізоляції in інзайл. Да, в екзилі. Екзайл. Ito... На англійському можна на російський перейти, на український. Там у мене оце є по-моєму на русському. От yeah. словом в екзилі відбувається зараз ізоляція. Yeah. Тут є дуже насправді такий симптоматичний, як це сказати. Знакові речі, що захопив ізоляцію бойовик з прізвиськом монгол. Тобто це да, така знову да. монгольська навала, майже як якомусь старому доброму 10 столітті, скажімо. Mm -hmm. а, і и там вот... були якісь претензії бойовиків до вас? Щось ви їм не сподобалося, з якихось ідеологія. Ми вже тут широко обсуждали. <сум> как би, на самом деле, вот, те, що произошло на цій неділі, то, що цей самоліт був збит, в принципі, це один і той же тип людей, які мають. стреляли во что-то, не понимая даже значимость тех людей, кто летит, что там мировые люди, исследователи, кого не стреляли, то же самое, эти же люди, когда захватывали нас, они как бы, мы им, конечно, не нравились там, но они не понимали, что это культурная институция, что это как бы ее место. То есть это одинаково, когда они там грабили остатки погибших и грабили там у нас на территории даже не арта, а там еда я не знаю, там, холодильники, видики и так далее. Они нам рассказывали, что они это все передали в детский дом и так далее, потом врезали на металлолом это все. То есть надо понимать, что это все люди монголы, на нашей территории есть еще есть некто по кличке Керч. то есть как бы это люди, которые приехали обучать местных, я не знаю, как сказать людей, кто захотел взять в руки оружие, защищать вот Донецкую народную республику. Вот и мы должны понимать, что как бы эта группа людей держит город. В террористическом, так сказать, ну, фактически террор происходит, и все, кто мог, у кого была хоть какая-то возможность, выехали. И это подтверждает то, что вот мы здесь, выехав, выехав сюда и став культурным таким вот или гуманитарным беженцем, понимаем вопрос о том, что, а что быть, что с нашими другими музеями. Прошла информация, что из горловки, мы не знаем, насколько правда, вывезена в сторону России Рериха коллекция. То есть, что произойдет с этими всеми музеями, что будет. И вот то, что мы делали сейчас, Яра, и почему мы сейчас здесь, мы говорим, наш первый спектакль здесь, наш первый перформанс глубинные мрии» были о мечтах тех людей, кто год назад с нами, живущих в Донецке, поделились своими мечтами, а сейчас они поделились мечтами еще раз, через почти 7-8 месяцев, и на базе этого их их, так сказать, интервью была сделана следующая постанова в театре Курбаса. Так. Mm -hmm. Какие были измены? Mm -hmm. а, ну величезні через те, що а, всі починають думати дуже різно про свої мрії, і власне це є дуже цікава річ, що деякі далі думають, о я далі той 17 літній, все, все буду в серці. А, а, а деякі люди багато більше серйозно ставляться до того і бачать, що може ніколи не буде то. Що, е, е, Тож вони собі на, а, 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 мріяли про це. Але я думаю, що, що найважніша річ є з нашого спектакля є не тільки зміни в мріях і це все, а щоб зрозуміти, це є точно то, до чого ми хочемо вернутися. Бо за що ми це все робимо? Я здала любі перед тим, що я недавно прочитала щось. Була про Вінсон uh, Черчил. Uh, uh -huh. Казав, що як uh, під час війни йому закинули те, чому взагалі є бюджет на культуру, коли все повинно йти на війну, uh -huh. а він скажу, сказав, правда, що а за що ми це все боремося, як не за нашу культуру? Uh -huh. І власне, це, за що то є та культура Донбасу? А, а, є, те, що ми хотіли представити справді, не дивлячись тільки на штампи, чи то, що сталося останні 5, 10 чи навіть 100 років, а дивлячись більше глибше на це все а, і через то глибинні мрії, через історію, як Юзівка, але також як і Половці були сюди, і до того, звідки багатство Донбасу, це з дерев, які тисячі, мільйонами років. А листя стали давали, вухіллям. стали вугіллям. І, ähm, На жаль, ті навіть клички так як монгол не є з монголії. Воно тільки. <laughs> <говор> да, И я хочу сказать, что очень интересно, что как бы главная героиня э, этого спектакля, это был спектакль, как бы наш пробный спектакль, мы приглашали туда только друзей посмотреть, сама премьера спектакля состоится на Google фесте 14 числа, мы приглашаем всех, это прекрасный спектакль, от которого, я не знаю, он не оставил равнодушного никого. So Там, буду. Это будет в серпне, во время Google Fest. Извините, это будет 14 вересня на Google Fest, мы приглашаем всех, потому что это то, о чем думают и что в сердце у людей Донбасса, кто покинул его, к сожалению, и главная героиня, ее главный Монолог она все время держит ключ. И она говорит: не забыть ключ, ключ от двери, вот про от двери в, в подъезд, от двери не забыть ключ, чтобы открыть квартиру, куда мы вернемся. Открыть свой дом, в который мы вернемся. То есть это все о том, что мы здесь, но ключ от нашего дома, он в нашем сердце, и мы все хотим туда вернуться. Вот как бы это о том, в чем был спектакль. И я хотела бы еще предложить вам тему поговорить о том, как вот беженцы Донбасса не беженцы в смысле, люди, кто хочет какой-то бенефит получить здесь от квартиры, но люди культурной сферы и люди, кто интеллигенция, молодежь, что делают они сейчас. Э, вот э, этот, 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 этот. это такая, так бы, когда мы появились сюда в Киеве, мы поняли, что огромное количество людей пост, с посттравмой не только от того, что ты потерял дом, физический там, стол, стул, это огромное количество людей, кто хочет быть рядом э, из, из Донецка, из Луганска, хочет поделиться своими эмоциями, поговорить. И, Uh -huh. В общем-то, вокруг верляны, вокруг этого спектакля, было большое движение людей, кто говорил, кто участвовал. Мы сделали такое небольшое объявление в соцсетях, которое назвали тормозок пати. Только люди из Донбасса понимают, что такое тормозок. Это uh, take away, это такой бутерброд или еда, которую шахтер берет с собой в шахту uh -huh. на обед. И когда мы сделали тормозок пати, мы понимали, что придут только люди, кто поймет. И вы знаете, мы делали это на ВДНХ, на лужайке, был дождь, мы не ожидали, что придет много людей. Вот даже Верляна пришла, вот да, поделитесь дуже И, власне, очень э, mm -hmm. при, приятно было встретить молодых, много с э, Донбасса. Деяких навіть було кілька з тих, що ми з ними інтерв'ю робили оригінально, і задіяти їх в виставі, власне, як хор біженців. Так що в нас, власне, і реальність, і, і театр сходяться разом через те, що ті, що говорять про це, це багато з ними було. Мы говорим об этом о том, потому что уже сейчас, то есть Донбасс всегда пытались представить в виде монолита. У нас монолитная индустрия, у нас один олигарх, у нас одна партия регионов и другого мнения не дано. Именно поэтому изоляция не была там правильным голосом. То есть сейчас опять мы видим голос Донбасса, его надо услышать. Голос Донбасса, мы видим, кто у Шустера выступает, там только СКМ, а, фонд и только люди. Но мы хотим сказать, что голос Донбасса, приходите на тормозок пати. И вы увидите на тормозок лужайку, вы увидите, приходите в театр к Верляне, приходите на наши мероприятия, и вы увидите голос Донбасса, который хочет перемен, и который не хочет моно мнение Донбасса. То есть это проблема этого региона в том, что он всегда, ты должен быть, как это сказать, в стае. Вот, вот. Вожак пошел туда, и даже когда вожак бежит по Библии к пропасти, все бегут в пропасть, и никто не имеет права сказать, что, ребята, остановитесь, это пропасть там, тебя сметают, тебя убирают. То есть я хочу сказать, что у нас как культурную институцию Донецкая Республика атаковала уже в 2013 году во время посещения американского посла. То есть уже тогда местные власти достали из кармана за запрещенную тогда ДНР, прислали ну, нам. А, отже, дякую, Антону. Ми можемо повернутися зараз до ми розмови студії. Що в нас є? <гум> та, та мені дають, дає знак випусковий редактор, що ми можемо ще поспілкуватися. Дякую дуже. Я нагадаю в нас. Вірляна ткач, режисер Яра груп нью йоркського театру і Любов Михайлова, засновниця фонду ізоляції. Любов Михайлова тут тепер в Києві в екзилі в вигнанні, можна сказати, культурному. Як вона це спинфікує? Mm -hmm. От а гуманітарний біженець Guman та... Біженець, mm -hmm. і no. разом з пані Вірляною вони ставлять виставу, яка є таким ремейком минулорічної річної вистави про mm -hmm. сподівання. Да, Мешканців Донбасу, глибині, ось вона глибинні мрії. мрії. Як вони змінилися, як вони підкоригувалися, зрозуміло, всі стали дорослішими, не тільки мешканці Донбасу, хоча, звичайно, їх змусила ситуація і змушує швидше. Mm -hmm. Але і вся Україна тепер, якби ну, мені здається, 23 роки ми жили за якоюсь інерцією. Зараз розуміємо, що інерція в нас більше нікуди не призведе. Хіба що скине у прірву. І нагадаю, що буде, буде ця вистава. 14, -го. 14, -го 14, -го. 14, -го. 14 -го. вересня в рамках uh, Google Fest цьогорічного ось, сайт Google GoogleFest mm -hmm. думаю буде цікавий минулорічний uh, був uh, дуже добре. Я на ньому принаймні був. І ми uh, просто давайте ще раз повернемося mm -hmm. до цієї теми. Чи сп... мені дуже сподобалася цитата з Черчилля про те, що. Uh, Якщо ми зашоти за що ми, ми боремося за, за нашу культуру, чи це, це означає, що справді будь-які культурні акції, мистецькі, вони залишаються актуальними навіть під час бойових дій, коли гинуть військові і мирні мешканці, чи нема тут якоїсь все-таки, Ну, знаєте, як у Львові, коли скасували mm -hmm. джазовий фестиваль, там mm -hmm. були yeah. трошки інші звичайно міркування, оскільки mm -hmm. його Просто... спонсором була був Російський банк. Просто джазовый фестиваль у нас к культуре относится как к развлечению, понимаете? Это две разные вещи. Мы людям должны основополагающе объяснить, что культура – это базис, это то, вообще кто мы, это наша идентификация. Культура – это не шоу и не развлечение, культура – это работа мысли, ума и души. Это на Иван Дорн с Трызубом. Вот, я извиняюсь, теперь хочу дать... Я точно погоджуюсь, что культура формит нас как людей, как нацию, как Jak, a, I przez to my za nią możemy. Tak powiedział Churchill, ja myślę, że ja bardzo się z, z tym zgadzuję. И здесь я хочу еще сказать очень важный момент, что каждая страна использует культуру, в общем-то, это как инструмент идеологии, инструмент проведения идентификации наций. Если мы посмотрим на Россию, Россия очень серьезно, Китай, эти страны очень серьезно взяли на вооружение культуру как элемент идеологии. Если мы посмотрим, как Россия представлена на биеннале, как Россия представлена на международных выставках, как Россия внутри развивает через культурные действия идентификацию скажем, и вообще российский шовинизм, я извиняюсь, то и мы видим, что сегодня у нас культура, наша культура, где она находится? То есть да. она находится после футбола, джаза и так далее и тому Российская культура у нас абсолютно вторая, на цех спич Абсолютно. А на самом деле эта идентификация, это, я хочу сказать такой пример. Я родилась и выросла в Донбассе. Там mm -hmm. В Донбассе 90 национальностей людей. Русский язык вообще не был никогда проблемой, потому что это был язык доминирующий скажем, общение людей. Моя, у меня есть там украинцы, русские, греки, македонцы, болгары и так далее. И а, люди всегда общались на русском языке, потому что последние там, 50 лет проводился очень сильная доминантная русская составляющая. Ты можешь закончить греческую школу где-нибудь там с mm -hmm. в Стеле или Мариуполе, но поступить в университет хороший с греческим или с украинским языком ты не мог. То есть идеология была очень сильно выровнена на русской. То есть я, учась, получив золотую медаль и так далее, никогда не знала имен Леся Курвас, я не знала Стуса, я не знала вещей, которые, в общем-то, сегодня, в мои 50 лет, и как бы попала в окружение Верляны Вест где коренные украинцы, э, кто несет, э, так сказать, в Нью-Йорке Вест коренные украинцы трех-пяти поколений, и кто несет в себе эту идентификацию, живя уже в пятом, там, четвертом, пятом, шестом поколении идентификации украинцев. И я поняла, как это важно, идентифицировать себя. И я, честно говоря, в общем-то, не говорила украинскую мову, но стала размовлять и mm -hmm. и я я надеюсь, я разговариваю французскую, английскую, немецкую, но Просто ідентифікація, ти должен розуміти свой язык, Ти язик, який йде в своє серце. І в общем-то, вот, э, Вірляна мені сьогодні подарила книгу, mm -hmm. э, яка всего издавалась один раз. Це була перша книжка про Леча Курбаса, яку видали mm -hmm. в 69-му році. и mm -hmm. то його студенти видали. І ну, він такий найбільший форматор української модерної культури, можна сказати. И я дуже цікавалася його роботою. і ми дуже... Был гордость, что мы как раз Курбаса центре да, Это было. уникальный театр, кстати. Ага. Театр Курбаса уникальный. Она выдана была в, щеде, а, в, части, в Украине, И больше Николы. Это было когда потепление. В Украине было. В Украине да. это да. было потепление. И Выдали. Это было время а, горское, алогорское. <реку>. То есть это человек, <реку> который м, тоже начал. Да, По-моему, она чуть ли не тоже 40 лет начала украинскую. Она поняла идентификацию. То есть это очень важно понять, откуда мы пришли. Эти глубинные мрии, они не о последних даже 100 лет. Это о том, кем мы были до этого этого, это Половецкий, это о том, чем был лес до этого, о том, какая, что здесь было. Это настолько глубинный бри. Я просто думаю, что всем нам через культуру нужно дать людям открыть туда, вообще в туннель, и чтобы свет в конце туннеля мы увидели. І також орієнтація на світ, я думаю, це дуже важна річ. Mm -hmm. Бо, наприклад, ми щойно зробили того року нашу версію лісової пісні по мотивам, назвали Fire Water Night. Воно йшло двомовно, але переважно по-англійськи, брали участь третій молодих американців, кілька з них говорили по-українськи. І ми в понеділок, власне, були номіновані на дві великі. the New York, uh, New York uh, Innovative Theatre Awards for the best musical in New York and for the best musical that she wrote, Aladár uh, Hajkевич's uh, *Lemon Bucket*, which uh, Toronto, Canada. Thank you. Ця вистава чи чому? можна і побачити в Україні буде? А, ну може колись може, та й колись. дуже велика вистава, щоб її привезти ще де воно Я дуже сайт специфік. Воно би було перфектно для ізоляції. Коли ми повернемось, ми можемо на чому сподіваємося, так і получиться. Добре, дякую дуже вам. Та дуже дякую.